Триває наша после матча прес Наш прес в пресс-конференции, проходит главный тренер Черкаського и Гибра, Ігор Петрович. Традиционное Благодарим Ваш комментарий по матчу, Бачите на сегодняшний Ну, как мы и планировали и предполагали, что игра будет очень тяжелой. Даже скажу, в первом тайме создав достаточное количество моментов не сумели их реализовать, а наш соперник, надо отдать им должное, свой шанс использовал. Немножко нам не хватило злоднокровия в завершающей стадии. Немножко мастерства и немножко линейки. Во втором тайме, в принципе, ну, благодаря быстрому голу, немножко перестроились попросили ребят быстрее доставлять мяч вперед, не давать сопернику возвращаться, занимать свои позиции. И, в принципе, ребята старались выполнить эту устану. По большому счету, наша тактика принесла результат. Всех поздравил с победой. Ну и самое главное, что впереди у нас тяжелый поединок в Полтаве. Поэтому я попросил ребят эту игру уже забыть и готовиться на бой. Соперник мне понравился, организованная команда молодая. Но не хватает я немножко, скажем, опытных футболистов. Опытных футболистов, ну, конечно, это момент с удалением, скажем, это был ключевой эпизод, мое мнение. Самый заметный футболист в команде «Динамо». Отмахнулся на Гончаренко, получил красную карточку. И, в принципе, конечно, десятером болеть тяжело было, знаете, Хотя... Хотя... Э, хочу... Не знаю, как правильно сказать облагодарить или охвалить Юка, когда он дважды при счете 1-1 парировал Я считаю, это были ключевые эпизоды. Забейте нам бы и мяч. Было бы гораздо нам тяжелее отыгрываться. Поэтому своими У ребят, у них мы в принципі, після того ми зробили полічу. Запитання до Юрій Михайловича. Юрій Михайлович, хочеться вам подякувати за те, що за багато років маємо нарешті команду, гру, яку приємно дивитися досить високого класу. У театрознавців є такий вислів, що є режисерський театр. А стосовно Черкаського Дніпра з задоволенням може відзначити, що це тренерський футбол. І Позитивне враження складає ваше коригування по ходу гри, від бровки і збалансований склад. От і Особливо ну, такі точні паси в один дотик у критичних ситуаціях при пресингу суперника. Так что вам подято, подальше. Ну, Спасибо большое. Но я говорил и буду говорить, что перейдя со второй лиги, лиги в первую, у нас очень мало времени. Поэтому не всегда у нас получается то, что мы планируем, то, что мы наигрываем. Просто не хватает немножко нам времени, не хватает времени. Потому что да, мы можем сыграть. Хорошо его, одну, вторую, но где-то нам не хватает вот этой стабильности. Стабильности. А не хватает ее по одной простой причине. Потому что на сегодняшний день чемпионат в первой лиге, это я скажу свое мнение, очень ровный. Команды приблизительно, все одного уровня. Поэтому настолько он сейчас закрученный, посмотрите, сколько команд стремится, стремится занять место повыше. И борьба продолжается до последней игры. Это очень приятно. И все равно я вижу прогресс в нашей команде, наши футболисты с каждой игрой потихоньку-потихоньку растут, растут. Насколько они вырастут, покажет время. Но я рад, что если сравнивать даже игру прошлого года, это при том, что у нас выпал тысячу Денис Хепский. Тем не менее, другие стараются не упасть в лицом и доказывать свою состоятельность в этом плане. Поэтому хотелось бы закончить сезон на мажорной Получится, не получится, покажем время, Но мы сделаем все от нас зависящее. Будем стараться вести с речку. Дякую. Игорь Михайлович, за Еще спасибо.